Выглядит как биф. Типа. Ну, такая она вот такая у нее
Купили мы тогда на выставке Рига Фуд бургеры веганские. Вот, и не можем вспомнить, какой из них был более сочнее, какой был менее сочнее. А ты помнишь цены, какие у них были? Сочнее, мне кажется, да. Помнишь цены, какие там были тогда? Мы на видео, может, говорили. Я за все это дам, не говорю. Ты 24 евро, по-моему, заплатил на бургер, да? Сосиски. Они какие-то по 8 евро, по-моему, вот эти были. Ну, как-то недешево. А хотя в Римчике тоже ты покупаешь 2 штуки уже по 8 евро. О, тут 4 внутри. 4? О, так у нас тогда 8 бургеров. А, тогда мы сегодня сделаем, и завтра сделаем. Ну, не завтра, в смысле, в другой раз. Какой делаем? 2 раза? Ну, давай сделаем... Аня же... Или что она? Это вместе или Да, это разделяется? А, вместе. Ну, их же можно перезаморозить. Да. Ну, давай, да, миксанем. Ну, те, кто не пробовал никогда веганские бургеры, что иногда угощаешь людей, которые никогда не ели, типа веганские, обычные просто бургеры или там мясо. Люди не знают, что они едят вегетарианскую продукцию, потому что там те же всякие удобрения. Специи, соли, перцы всякие. И реально не определить. Вот как вот в прошлый раз мы когда готовили, Инга со Святославом делали те еще Beyond Meat. И Юрки делали мясной. Они выглядели, в принципе, очень похожие. А мы брали вот эти вот латвийские уже бургеры. Они немножко по-другому, такие чуть-чуть другие. А те Beyond Meat это иностранные. Ну да. Ну да. Может. Не знаю, как. Может. Просто когда они начнут разогреваться. Я их поставлю жариться уже. И они, может быть, отойдут. Или сейчас отойдут. Ладно. Хлебушек. Ну и, конечно же, домашние огурцы, домашние помидоры. Салат домашний. Ну, где-то он же рос в каком-то доме. Лук домашний. Да. А что это салата у нас нет такого дома? Нет. Никто не посадил. Подожди, а салат это семечки же, да, какие-то семена? Так надо посадить, не? Пускай растет, у нас будем кушать, как и огурцы, каждое утро уже. Даже ему надоели уже огурцы. Помидоры идут, а огурцы уже не идут. Но сегодня я тоже от огурцов отказался. Сегодня я много чего отказался. И не купался в прудке сегодня, пропустил денечек. Какая-то была такая и погода такая какая-то ветреная, холодная. И что-то голова у меня сегодня болела. И, в общем, и работали мы как-то мало. Я работал, если честно. А все равно мы на чердак лазили, всякие вещи загружали. И там отмостку я немножко там починил. О, осторожно. И то, и все, и с головной. И проспал потом часа 4 потом днем. Ну я отрубился на качелях, блин, вообще капец. Я, кстати, в этом году ни разу еще на природе не спал. Ну, на улице не спал. Много теряешь. Не. Я миллион раз. А комары всякие кусают, блин. Ну, в общем, в этом году много комаров мне как-то не особо. Я спал тогда, когда нет комаров. Угу. Угу. Я обычно засекаю таймер на 4 минуты и даже не подхожу, не парюсь. Потом переворачиваю, опять 4 минуты ставлю таймер. Ну и потом уже по ситуации хожу, тут кручу его. У Кевина, у нашего, сезон охоты начался. Там, наверное, мышки ходят в этих дровах. Сейчас я подойду поближе. У нас тут дрова были сложены. Они какое-то время там после ветра обвалились. Но мы уже решили их не складывать, потому что все равно перетаскивать их, потому что мы сарайчик, наверное, будем сносить. А это все выносить, в общем, так мы и оставили. В общем, нам сильно не мешает. Ну и вот с недавних пор, пару дней назад, вот Кевин как-то начал обращать внимание с Симбой на это место. И все, и теперь у Кевина нету покоя. Где там? А там в сарайчике где-то лежит. А вот так вот выглядит наш пол, который мы вчера тут шпаклевали. Ну, можно, как бы фиг его знает, можно еще шпаклянуть, повыравнивать. А можно и не шпаклевать. Вот тут видно было очень грубое, она так
еще застывает. Тут еще внутри. Ну, видать, влага есть. Там, видать, глубоковато было. Там еще застывает. Ну, как бы идеальный этот пол не назовешь его ровным. Да, он такой есть, немножко такой не очень ровный. Но даже не знаю, буду ли я шпаклевать, не буду. Я еще с Евой это сам посоветуюсь. Может быть, так и оставим. Немножко там шпателем пробегусь. Какие-то типа заусенцы всякие вот эти вот позбиваю. Прогрунтуем, да и покрасим. Особо что тут париться. Идеально тут что-то выстраивать. Если бы это был бы какой-то, не знаю, commercial объект или дом. Ну, для дома был бы по-любому плитка, ламинат какой-нибудь. А так, для склада, производства для нашего так сойдет. Ну, для сравнения, был пол вот такой вот, а стал вот такой вот. Ну, да, есть он, конечно, еще. Конечно, можно было бы его чем-то или каким-то более мелкой какой-то шпаклевкой пройтись. Ну, просто это пол, не знаю, как он будет. Ладно, этот плиточный клей я еще как бы, как говорится, на свой страх и риск наклеил. Я смотрел отзывов много в интернете, что люди вот так вот делают полы, плиточным клеем обклеивают, обмазывают и потом красят. Ну, посмотрим, как он будет себя, как он себя покажет со временем. Ну, ничего страшного, даже если он там что-то начнет отшелушиваться. Подумаешь, каким-нибудь линолеумом закроем. Ну, всегда можно и ламинат положить, если захотите. Но это навряд ли мы это будем делать. Так, звонок прозвонил. Прозвенел. 4 минуты прошло. Вот они, два разных сорта. Такая вот налипла масса. Я вот думаю, не надо ли было мне... О, вот это вот более сочная. О, понял. Слушай, вот это прикольно, которая сочная. Это, наверное, считается гриль. Вот это лучше отходит, а вот это больше прилипает. Это, наверное, которая... сейчас я закрою, расскажу. Там на одной упаковке было сказано... Типа для гриля больше предназначено. Типа и для гриля. А другой гриля не предназначен. И, наверное, которая вот это вот отходила плохо, она, наверное, для сковороды. Потому что там надо масло, наверное. Слушай, ну тут как-то странно. Или я, может, пододвину их. Сегодня приезжали смотреть караванчик. Ну, у меня на продажу стоит караванчик, один из наших. В принципе, если кому интересно, мы караванчики продаем. Но сегодня я сейчас не пойду показывать. Я могу как-нибудь сделать видеообзор караванчиков. Мы хотим продать почти все караванчики. Один оставить какой-нибудь себе, наверное, 4-местный. А все остальные продать, потому что мы использовали их как хранилище. А вот теперь у нас хранилище построено. И все, можем потихоньку все разгружать сюда. А караванчики будем продавать. Так что, если кому интересно, обращайтесь, пишите. Спишемся, созвонимся. Обо всем договоримся. Ну вот, приезжали, посмотрели караванчик. Ну, такой смотритель, человечек. Он, в общем, показал у него целый список их. Он уже там не первый, наверное, месяц уже ищет. Ну, как бы хочет себе очень-очень хороший, очень дешевый, очень большой и удобный. Ну, в общем, такой, так скажем, ну, возможно, придирчивый клиент, наверное, для покупателей будет. Ну, в принципе, все имеют право получить хороший продукт за меньшие деньги. Ну, и тем более он посмотрел, у нас двухместный, сейчас на продаже. А он говорит, надо 4-местный ему. Так что ему тоже, в принципе, не подошел караванчик. Так, Евчик тут уже раскладывает. Вкусняшки сейчас будут. О, энзимчики. Сейчас пойдут. Глядишь, может, я и проснусь после 4-часового сна. А я не помню, во сколько я спать пошел сегодня. Красотища. Вчера приезжала Евина сестра, троюродная, и ее сын подарил игрушки. Говорит, за свои деньги купил игрушки, вкусняшки. Ксиба вцепанулся в эту игрушку и сразу просто хоп, и на свое местечко побежал. А Кевин так долго еще так смотрел, пока ему бирку не сняли. Он так аккуратный такой, Симба.
Симба выздоровел, да? Был такой чуть приболевший. Что-то непонятно у него, то ли с почками, то ли с печенью, то ли с костями. И вообще непонятно, что у него там было. И он такой был немножко у нас чуть-чуть более пассивный. И он подхрамывал что-то. А сейчас вот более-менее выздоровел. Вроде очень даже неплохо сейчас выглядит. Ты подошла ко мне, типа, ну, на меня. Да-да-да. Вот с хлебом надо быть аккуратнее. Он, блин, очень быстро подгорает. Он моментально, блин, просто. Мне аж даже страшно, что, блин, сразу спалю. Ладно, перевернем. Вот такую вот красивую малинку Ева собрала сегодня. Все, бургерасы готовы. Сейчас будем готовить. Накладывать и хомячить будем. Вкусняшка. Такой подгоревший получился бургерас у меня. А у Евчика какой там бургерас? У тебя поменьше, у меня повыше. Вот наша Цисиня. Собака. Любит он так залезть между нас, так притиснуться, сосиска такая. Эй ты, сосиска. Мордочка. Ну такой прикольный. Ты прикольный собака. Сидит наш охранник. Вот так он думает. Мы даже не обращали внимания на него. Ева говорит, а где у нас Кевин? А Кевин сидит. А на улице-то дождик капает. Кевин, домой. Пошли домой. Он даже не обращает внимания. Собака, пошли. Может, он кукушка уехала? Кукушка у тебя уехала. Кукушка. Кушать, кукушка. Кукушка. Пошли домой. Собака, пошли. Ну пошли. Вкусняшку дам. Пошли дам вкусняшку. Кевин, вкусняшка. Ну пошли. Ну пошли. Ну вкусняшку дам. Пошли. Собака. Кевин, вкусняшка. Кушать. О, вот это он знает. Пойдем. Ну пошли вкусняшку дам. Пойдем, пошли. Он уже почти шел. Короче, он собака не сдается. Мама не выдержала. Я от нее забрала его. Ему так интересно там было ловить мышей. Зала забрала. Ну куда вы? Мозг взорвется. Только пойдет и снимет. Да. Хвостик. Что я делаю? Открываешь тортик. Зачем? Мы же будем кушать тортик. Может, ты со мной в туалет пойдешь? Да, давай, пойдем. Ну давай, открывай тортик быстрее, я хочу кушать. Десертик. Евчик купила в магазине топ. Тортик, топовый тортик. О, это тыквенные эти самые, да? Да, здесь там. От глистов это от паразитов, да? Ну чё? Вкусняшка. Ням-ням-ням. Так, кофе есть. Вода есть. Двойную порцию. Без лактозы. Я люблю свою лошадку, причешу ей шерстку гладко, гребешком приглажу хвостик и верхом поеду в гости. Это вам, ребята, бонус тем, кто посмотрел видео до конца. Спасибо Валентина Аксена 4777 подписчику за такой красивый комментарий. Все, ребята, подписываемся, ставим лайки и пишем комментарии. Самые красивые комментарии я буду читать вам в конце видео, если не буду забывать, конечно же. Да, ну был у меня, кстати, один подписчик, и есть по-любому, который тоже часто пишет мне стихи. Думаю, надо будет, наверное, их зачитывать, потому что прикольные стихи. Спасибо. Спасибо всем. Все, всем пока.